420, На. Ну, Ну, давай, я попробую два Живой нужен. <крас> Поэтому ищупаю. Нет, сейчас выйдем и не будет его. вышел, блядь, пока дома Вот так, вот так, Да. <и another song> Андрюх, ты ножницы забирал отсюда? Я уже забрал. Димон, <laughs> принимай наряд. Наряд <laughs> принимай. Я говорю, есть <laughs> фотография с военкомата, что мобилизован такого-то числа. Это русский, оно не лечится. А может, ты теперь это верит? его зовут Грязев Александр Александрович. Он 81-го года рождения. Откуда родом? Он из, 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 Краснодарский край. Жена, дети есть? Да. Жена, двое детей, две дочки. Ну, вот так вот. Я даю согласие на записи публикации. Звание младший сержант был призван по повестке 25 сентября 22 года. Попал в седьмую базу. Должность была старший мастер ремроты по факту находился в пятой роте, был командиром отделения, потом старшим стрелком. Сколько вам лет? 42. В июне 23 -го года нас прибазировали с Херсона на Донецкое направление. Во-первых, от линии соприкосновения находился почти в километре первый раз. Взвода осталось у нас трое. Остальные кто вышел, то трехсотый. Потом и мы вылились. Прямого столкновения у меня с вашими войсками ни разу не было. Но вчера начали сбрасывать, обнаружили, где мы сидим. Сделали сбросы. Сегодня под утро опять нашли, не успел укрыться. Был сброс после которого я понял, что надо сдаваться. Назад бы просто не назад не я бы не дошел бы. Здесь да? <свят> ну, на Херсоне было просто. Сидели <свят> в посадке, <свят> выходили просто на дежурство <свят> и все. Всем взводом по очереди. А здесь уже особо <свят> ничего и не <свят> было. <В> Шею это <свят> уже второй сброс шею в живот. Третий ни одного осколка не прилетело. четвертый прилетел в ногу в другую. Потом уже улетели птички, я вылез, вот это же говорю, ночь переночевал. Перебрался к кустам, где опять был обнаружен. Был сброс, осколок попал в рацию только после чего пришлось задаться. И как вы шли? Ну, потихоньку птичкой ребята вели. С 7 до 10. До в 10. Позиции, да? В 10, да, я вот добрался только до ваших ближайшей позиции, как я понял. И там что? ничего там ребята дали воды лежал до вечера чтобы дальше двигаться сюда. Можете взять, полистать. Сегодня ваши ракеты, кинжал, кажется, попали по детскому онкологическому госпиталю. В то время, когда дети находились в середине. Только от вас даже вот это сейчас узнаю. Это на совести тех, кто стрелял. Я не убийца. Ну почему? Солдат разве убийца? Ранение, спальни, все равно. Ой, все истории, Сколько раз на штурмы ходил? Вот это первый раз. Аля, да. А первое ранение где получал? Первое ранение в mm -hmm. отрадовке, когда в караване. был. Балтолешка. Скинула. Хорошо. Думаю, Ты кем был до этого? До этого? Да. До был в пятой роте. Ну, чем занимался? Инженера? Просто... А? Инженера? Нет, пехотинец. Ну, до штурма что делать? До штурма я с 4 января по 29 июня находился в России. То есть ты два года службы проходил в России? Нет. То есть Не, после мечта. ранения поехал в Луганск на операцию, после чего попал в рабочую команду на полигон строить блиндажи. 1 января сломал ключицу. 4 выехал в Россию. И вот до 29 числа был в России. Все пытался пройти, чтобы списаться. А по порядням ранения я получил? Баба Ёшка. Тоже? Первая бабка Ёшка скинула, да. Девиза тебе на сбросы. <с danse> Девиза тебе на сбросы. Не, ну первый раз-то повезло, вот сейчас жестко, конечно. Так и сейчас повезло, что? Жив? Товарищу, за этого не сильно повезло. А? товарищ этот вам не сильно повезло. Да. Граната его дали? Да. Так и за Его ж первый, это, первый сброс, как раз уже считаю, хуйню. Он лежал еще, хрипел, хрипел, а когда второй прилетел, все, замолк. Вы же в курсе, что ваше командование тела не, не забирает? Они остаются гнить там земли ну, то есть, получается, если люди не выходят на какие-то митинги, не стоят против боёба ваших вот этих, блядь, которые начали львы. У нас эти митинги Их сразу, сразу устраивает. быстро. Кто не ну, митинг... не, ну это понятно, когда стоит, допустим, 200 человек, приходит один мент и гонит всех. Почему? Ну, 20, 30, не не все да. почему они? Ну, два, Если это не согласовано, эти митинги быстро разгоняются ОМОНовцами. Э Ваших подразделений, да? Сколько таких, которые не хотят, не хотят воевать? Так а чего вы ничего не делаете? Ну, у вас, например, командир, который вам говорит идти, да, там, занять какую-то позицию, там, никого нет, либо что? Ну, не суть, в общем. Почему вы, например, не идете против командира? Он же один, у вас больше. Многие отказываются. Вот вас, вы отказались, вас куда? На подвал, да, отправили? Многие отказываются, отправляют на подвал, пытаются, кого пиздят, кого просто разговаривают. А Получается, а почему их... вы в обратную сторону не ездите их просто, Те, которые военные типы отправляют на подвал? А занимают... То же самое, что я говорил, менты и гражданские точно так же, блядь, бойцы и командиры. Бойцов-то больше намного. Взял вот эту палку, блядь, забил его нахуй до да и все. Но никто же этого не делает. Чего? Потому что боитесь их. А пойти подохнуть не страшно. Он не... погибший. А ты в курсе? Тоже информация, ты понимаешь, в том же интернете все равно не выкладывают ну, это все, что, что, есть. Тут, вот, а вот. где-то от кого-то никто ничего. Ну так Вся а что, родные не говорят? Ну говорят где, что, ну блин, я ж тебе говорю, не все ж проходит. Но все равно все примерно та, вы что-то знаете. Которая, ну, которую мы должны слышать. И все. а ты в курсе, сколько а, к нам ракет прилетело? прилетело. И шахедом? Сколько погибло людей, детей. Не Ладно, это мы с ним. Не Уже не война, было. в принципе заставка. это заставка. другой заставка. вопрос. Заставка. Там в тылу уж, сколько людей погибло что не выкладывается. Смотри, я тебе сейчас покажу. Вот за сегодняшнюю вашу атаку. <с> <с> <с за сегодня там в районе 30 погибших за один удар ваш. <laughs> И там в районе 100 человек. Я, я, сам медик, ты видишь, я не медик. Вот это видео как ты думаешь, что это за откуда это? Да? что разбомбили? детская поликлиника. Больница. Бля будут, Ахмад. Ахмад. Там дети, младенцы лежат. Вот ваша война. Вот ваши протесты. Вышла одна, все, забрали. Сколько людей вокруг ходит? Что не надавать по голове этим? В бои. А подохнуть сюда прийти вам не страшно. Просто забрали человека. Ну, получается, что блядь, менты вас страшнее, чем здесь подохнуть. Проще подохнуть, если вы идете сюда. А я сейчас у вас мобилизация проходит? Каким образом? Ну сейчас уже нету и... ее. Угу. А я? Ну собирались вроде говорили, что. Ну, а я э, хорошо, откуда? Потому что потери же большие. Да я компенсирую. Потому что воевать-то все равно им надо. Ну вам. Ну тобе пока что нету, да. Проводят акитацию, пытаются, что люди подписывают. Добровольно. Типа как, добровольно принудительный, ну чем ну, агитируете? Многие вот ездят, катаются, разговаривают, а, разговаривают, что вот надо в стране послужить туда-сюда. Угу. Выплаты, хуиплаты, блядь. То есть будете денежку зарабатывать. Еще люди иди. Да? Ну, есть идет. кем работал? Отделкой занимался. Сколько зарабатывал примерно? Нет. Там больше 50 не выходило все ну, ну, ну... все нихуя себе оплачивается. А так, а так в основном сколько зарплат? А так, ну вот, в последнее время, сколько, 7 лет, как бы работы не было, пошел в колхоз работать, в, в среднем, стройбригаду. Ну, средний зарплаты вот. 25 получил. 25. Плюс, нет-нет, шабашки. 5, 7, ну, где-то 30-35. Ну, у него что, медали в телефоне есть? А что это за медали а в телефоне? То это, вот как раз, который погиб. Жукова он получил. А это его медаль, не твоя? А это за что дают? А? Это за что медаль дают? А хрен он сам сидел, говорит, не знаю, за что дали. Или за первое ранение, или за то, что пацана вытащил. Кай шел по полю. Сколько раз по тобе стреляли? Наш. Сколько раз по тобе сбрасывали вог? По, дороге. по полю? Да. Сколько раз тебе скидали воду, чтобы ты попил? Три раза. Записки были на, на, бутылке? Да. Что писали? Иди за дроном. Mm. Ну, это первый раз, когда... Сколько раз, раз Ну, как ты уже пришел сюда. Ни разу. А наших пленных видел в России? А как забирали пленных, бачил? Ну, например, где Куда-то везли. Я только слышал, что приходили, тоже сдавались, это пацаны в госпитале говорили. А угу. вот что там с ними, куда дальше, не знаю. Ну так только, что вот информация, что показывали. Ты же понимал, эту воду, яку ты избрасывал, это была лично вода тех пацанов, які, які тебе вели именно в дроны. Больше трех не получилось, потому что у них больше и не было. Но они отдали її.